нас. Эй, кто стырил мою картоху? Видишь? Ты только вчера заехала к нам в общагу, а я здесь живу уже. По-любому это жирная в кепке стырила картоху. И мне с этим приходится бороться, ты понимаешь? Еще и не признается, зараза. Видишь? Смотри, что я делаю обычно. Мне мой папа подарил вот ружье. Это не работает. Оно со звуком лошадины. Это специально. А вот попробуй ты перезарядить. Я вот перезаряжу. Не получается. А ну еще раз. Ты его сломала! Дура! Ты вообще Крашеная! Как же мы теперь ее? Стала снайперская винтовка! Смотри! Так, я вижу. Колю вижу. Колю не трогай. Давай Володя. Коля мой. Володя! А у меня граната есть, смотри. Вот, сейчас 5 сразу накроет, смотри. Давай! И Коля упал! О, давай я его подниму! Я его под ноги буду стрелять! Смотри! Хватит, там вообще мужчин не останется. Тоже. Ну это же тоже такая стрельба. Пойдем с тобой набрать. У меня есть неплохая водочка. Это тоже не бутылка. А я себе еще не налил. А тебе и не надо уже столько выпила сегодня. Слушай, так у меня что-то порошковое. Ну так это же пакетированное вино. Туда воды надо добавить. Только в бутылке. О, так и называется пакетированное Подожди, вино. по-моему, звонит Коля как раз. Нет, не Володя. Ну, поговори. Да, Володя. Не знаю, она уже напилась, по-моему. Да это же Нет, это не она, это соседка. А вот это уже она, да. Слушай, наверное, не бери столько бухла, потому что реально мы не унесем ее потом. Ты вспомни, сколько она весит. А это уже я, да. Ладно. Готова включать музыку? Ну так все могут быть хотя бы туфли. Я хочу, чтобы меня любили такую, какая я есть. Вот я такая вся красивая. Вот, и я музыка, у меня... Вот какую ты музыку любишь? Вот эту. Давай танцуй! Что смущает тебя? Вот так вот. Я по классике больше. Я тебе говорю, ты если так не будешь танцевать, мужчин тебе не видать вообще. Я по классике, вот Баха люблю. Цвет настроения черный. Мне сказали, что это Бах. Бах-бах-бах. У меня вот здесь. Да не ругай меня. Тоже мне бах Не нашла. ругай меня. Слушай, а я уже пьяная. Можно я у тебя помаду возьму? А также это антенна. Антенна. Да. Чтобы можно было слушать нужную музыку. Я хочу всегда ходить с хорошей музыкой, например. Вот смотри, о, я настроилась на радио Рокс. Нет. Слушай, а домой на твоей машине сегодня поедем. Ну а что это сразу на моей? А я пьяная. Значит, на твоем мотороллере, кстати, меньше проблем будет. Пьяный же нельзя на машине. Ну, на слушай, мотороллере я знала, ты хочешь увидеть мой крутой новый мотороллер. Конечно. Он дистанционный, смотри. Он забил сам уехал. Остается только такси. Вот, все есть, да. Вот. Смотри. Устройство не найдено. Где твоя машина? Нет у меня машины. А, ты ключи все время носила, как понты. Ну а что ты думала? Откуда у меня? Я столько не нас, ну, в смысле, ты понимаешь. Я в шоке. Как так можно? Просто нереально. Да такая жизнь трудная, не говори. О, звонок. А у меня крутой звонок. Лохушки. Алло. Так мне звонят и молчат.
Я сервис такой заказала, чтобы делать вид, что я деловая девушка, бизнес-леди. И у меня Это второй раз получается. Алло! Слышишь, ты дрянь, ты мужика заказывал на 14 февраля? Это